Здравствуйте, вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. США одобряют вывод большей части российских войск из Украины. В то же время в Вашингтоне отмечают, что для урегулирования ситуации на Донбассе предстоит приложить еще много усилий. С таким заявлением выступила заместитель спикера Госдепартамента США Мари Харф. Напомню, что в среду президент Украины Петр Порошенко на заседании Кабмина заявил, что с территории нашей страны выведены 70% российских войск. Вывод российских войск из Украины, закрытие границ для боевиков и вооружений, позволит говорить о процессе прогрессии в мирном урегулировании на Донбассе. Об этом сказал президент Петр Порошенко в телефонной беседе с канцлером Германии Ангела Меркель. Президент также отметил важность мониторинга и верификации режима прекращения огня со стороны ОБСЕ, освобождения заложников, включая тех, которые незаконно содержатся в России. На свободу из плена террористов вышли еще 26 человек. Шестерых из них боевики удерживали в Горловке. Еще 20 украинских военнослужащих находились в Донецке. Об этом президент Украины Петр Порошенко написал в своем фейсбуке. И подчеркнул, цитирую, «Мы будем бороться за каждого украинца и освободим всех наших граждан». Напомню, с 6 сентября в межведомственный центр помощи гражданам по вопросам освобождения пленных и поиска пропавших без вести поступило тысяча... 1000... Двести девяносто обращений от граждан центр создан по решению главы государства Петра Порошенко. Президент Украины Петр Порошенко выступит на совместном заседании Конгресса США в четверг, 18 сентября, во время визита в Вашингтон. Об этом заявил спикер Палаты представителей Джон Боннер. Обращение президента Украины к Конгрессу станет еще одним свидетельством нашей приверженности к надеждам его народа. Это будет большая честь приветствовать его в Капитолии в Соединенных Штатах, сказал Боннер. Ситуация в зоне конфликта на Донбассе остается сложной, констатирует координатор группы информационного сопротивления Дмитрий Тымчук. Террористы и российские солдаты продолжают грубо нарушать условия режима прекращения огня. Так, минувшей ночью трижды обстреляли из миномета в Града позиции украинских войск в Донецком аэропорту и Верхней Крынке. Также огонь велся по блокпосту близ села Малоорловка и опорному пункту в районе Красногоровки. Украинские пограничники заявляют, что российские войска ведут постоянное воздушное наблюдение за нашими военными соединениями в районе Мариуполя и на административной границе Крыма. Об этом сообщает руководитель группы информационное сопротивление. Накануне россияне дважды запускали беспилотники на высоте более тысячи метров. Пограничники огонь не открывали. Дополнительные санкции ЕС против России вступят в силу в ближайшие дни. Об этом заявила министр внешней торговли Финляндии Ленита Тайвака. По ее словам, однако только прекращение огня недостаточно. Нужны новые шаги по деэскалации конфликта. Напомню, в начале недели страны-члены Евросоюза согласовали новый пакет санкций против России. Их принятие ожидается сегодня на заседании послов этих стран. Уже известно, что предполагается ограничение сотрудничества с Россией в сфере добычи нефти. В частности, западным компаниям запретят разрабатывать в федерации новые нефтяные месторождения, а также делиться технологиями в области энергетики. Большинство жителей европейских стран и США считают, что их правительство должно поддерживать действия Киева, несмотря на риск эскалации конфликта с Россией. Об этом свидетельствуют результаты опроса, проведенного американским научно-исследовательским центром GMF. 57% американцев и 58% европейцев выступают за ужесточение санкций против Кремля и за обеспечение экономической и политической поддержки Украины, даже если это грозит Конфликтом с Россией. Кроме того, большая часть граждан США поддержали бы вступление Украины в НАТО, а большинство европейцев хотели бы предложить Киеву членство в ЕС. В свою очередь 53 процента россиян, согласно опросу, поддерживают действия Москвы, даже несмотря на угрозу конфликта с Западом. Представители 40 крупнейших банков, а это 85% активов банковской системы, провели очередное совещание в НБУ. По итогам встречи финансисты отметили, что курсовая политика и те договоренности, которые были достигнуты между регулятором и крупными банками, способствовали стабилизации рынка. Вчера большинство сделок на межбанке заключались по курсу 12 гривен 90 копеек за доллар. И в ближайшее время рынок будет оставаться на этом уровне. Национальный банк показал, что он готов выходить с интервенциями. То есть мы видели на вчера произошла интервенция порядка 94 миллионов. То есть он поддерживает валютный рынок за счет резервов, которые получил от Международного валютного фонда. Что безусловно позитивно скажется на стабилизации курса. Национальный банк имеет сегодня инструмент. Он может продавать валюты, может проводить интервенции. Пойдет сейчас реализация по экспортерам зерна, будет выручка получена. И вот эти события на Востоке, они просто закроют увеличенный спрос на валюту среди населения и среди бизнеса тоже. Трехсторонние газовые переговоры могут состояться 16 сентября в Вене, сообщают в Нафтогазе. Напомним, консультации в формате Россия-Украина-ЕС по газовому вопросу продолжались с апреля до середины июня. 16 июня этого года Российская Федерация прекратила поставки газа в Киев из-за долга, размер которого стороны не согласовали. Однако на этом страна-агрессор не остановилась и всячески пытается помешать реверсным поставкам газа из Европы в Украину. Еврокомиссия внимательно мониторит ситуацию. Подробности у Виктории Попович. И опять Россия давит на газовый вентиль. На этот раз ограничила поставки газа в Польскую республику, что в свою очередь вынудило Варшаву временно перекрыть реверс голубого топлива в Украину. Цель таких действий «Газпрома» – помешать поставкам газа в Киев, считают в Укртрансгазе. Однако Польша на провокацию не поддалась и уже через два дня намерена возобновить реверс газа в Украину. Там берут паузу для поиска ресурса. Поляки сегодня заявили 11 миллионов кубометров за сутки. Россияне подтвердили 7 миллионов, то есть минус 4 миллиона. Это реверс, который у нас проходил через Хермановице. Это сделано для того, чтобы не дать возможность идти реверсу в украинский бок. На одной лишь Польше Российская Федерация не остановилась, искусственно повысив цену голубого топлива и для Венгрии, откуда Украина тоже получает реверсный газ цена на российский ресурс для Будапешта – 400 долларов за одну тысячу кубов, что делает подачу газа в Украину невыгодной. В Укртрансгазе говорят, сейчас данное направление загружено лишь на 20-30%. Если мы у Словакии получаем газ по 320-330 долларов, то нет логики за 400 покупать на венгерском направлении. Украина пока не списывается со счетов и российский газ. Договариваться все равно придется, однако на других условиях. И правительство Украины, и ответственные специалисты отрасли стоят на том, чтобы в принципе пересмотреть контрактные договоренности с Россией и создать систему гарантий. С одной стороны, цена должна быть рыночной, приемлемой, а с другой стороны, должны быть гарантии газоснабжения при любых обстоятельствах. будь их обставы. А пока Украине остается рассчитывать лишь на себя. Несмотря на значительные потери газа в зоне АТО, где объем убытков ежесуточно составляет более 300 тысяч кубов, у удалось нарастить добычу топлива. К концу года предприятие планирует выйти на уровень более 15 миллиардов кубометров газа. На сегодняшний день нашей компании удалось скажем так, приостановить и э, падение газа, и за последние месяцы увеличить ее добычу. Я уже ранее говорил, что э, в июле, э, в июле и, и августе у нас э, объемы нашей добычи э, выросли на 25-27 миллионов э, по сравнению с, э, с прошлым годом, соответственно. Увеличить собственную добычу энергоресурсов позволит также запуск в промышленную разработку шести новых газоконденсатных месторождений. В с добыча их называют крупнейшими. Будет сделан еще один шаг к энергонезависимости страны. Виктория Попович, Алексей Стройков, БТБ. Приказы о запуске разработки шести новых нефтегазовых месторождений опубликованы на официальном сайте Министерства энергетики и угольной промышленности Украины. Согласно документам, речь идет о Кобзевском, Дробышевском, Валюховском, Западно-Староверском, Играбцевском и Евгеньевском нефтегазоконденсатных месторождениях. Их разработка займется компания «Укргаздобыча». Напомню, в начале сентября министерство начало разработку еще трех месторождений. США хотят и могут возглавить мировую борьбу против терроризма. Об этом заявил президент США Барак Обама в телеобращении к нации по случаю 13-й -го годовщины теракта в 11 сентября. По его словам, США будет преследовать террористов, независимо от того, где они находятся. Это означает, что Америка оставляет за собой право нанести авиаудары по позициям боевиков террористической группировки Исламское государство в Сирии и Ираке. В то же время Обама исключил возможность войск в Ирак. Глава Белого дома также уделил внимание Украине. Он подтвердил, что США остаются ее преданным другом и не боятся вступить против российской агрессии. Народ Украины имеет право определять свое собственное будущее. Ну а далее на БТБ смотрите анонс. Оставайтесь с нами. До встречи. Иллюстрация в Украине. Перспективы и возможности процесса обсудят международные специалисты в данной области. Хватает ли нашим военным в зоне АТО топлива, продовольствия и военной техники? Ответ на этот вопрос дадут должностные лица Департамента госзакупок Министерства обороны Украины. Соревнования среди пожарных подразделений. Спасатели должны потушить пожар, спасти утопающего и предотвратить чрезвычайную ситуацию. Председатель Европарламента Мартин Шульц встретится в Киеве с президентом Украины Петром Порошенко и премьер-министром Арсением Яценюком. Также сегодня представители Европарламента и НАТО обсудят военный конфликт на востоке Украины. Спорные вопросы по выполнению договора о ликвидации ракет средней и малой дальности сегодня обсудят во время переговора в Москве. Среди них нарушение России соглашения по контролю над ядерным оружием 1987 года и размещение американской системы ПРО в Румынии. Еврокомиссар по вопросам сельского хозяйства и глава аграрного ведомства Польши обсудит ситуацию в польском и европейском аграрных секторах после принятия ответных санкций России.